Блаженны те, кто гости в этом мире. Им чужда гонка, без наград и без побед. И в слабости своей они черпают силы. В кромешной темноте они находят свет. Иных брегов их чаяния и время они не тратят на чертоги суеты. Их знамя жизнь, как кочевое племя, они бегут по кромке у мечты. По узкой кромке, меж рассветом и закатом, когда последних дней пленяет горький свет, их путь горит огнем терновым, ярко святым, сквозь миллионы жизней, сотни лет. Пройдем и мы колосьями живыми, среди останков тех, кто хочет жить во мгле. Прошу, не оставайся вместе с ними, не строй свой дом на тлеющей земле.